Итак, здравствуйте. Если вы владелец надувного матраса и вы на нем спите, то вы, наверное, сталкивались с такой проблемой, что он скрипит. Я надеюсь, вам слышно. Ночью его слышно очень хорошо. Главная причина это то, что матрас стоит на обычном полу или линолеуме. Как эту проблему решить? Проблема решается обычным одеяльцем. Всего, что нам нужно, это чтобы поверхность, на котором стоял матрас, была мягкая. И все готово. Матрас больше не скрипит. Наконец-то можно будет выспаться за последний месяц. Итак, вы были на канале Вадима Сергеева. Для вас лайфхак показывал мистер Думас. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Всем удачи!